Город лежит в руинах, выцветший звездный полог. Молча над ним сдвигает бережный археолог стены его и рамы, только пустые тени, дыры, провалы, ямы в пятнах сухих растений. То, что дорогой длинной в сердце не отшумело, стало могильной глиной, свалкою онемелой. В городе визг шакала, свист неуемной птицы, весть твоя опоздала, некому ей дивиться. Применительно к нашей теме, сюжет стихотворения Бахыта Кинджеева можно развить следующим образом. Бережный археолог в том, в чем все видят только дыры, провалы и ямы, находит следы древнего города, но ему, однако, никто не верит. Оставим в стороне лирику. В предлагаемой вам программе мы попытаемся довести до вашего сведения некоторые аргументы за и против относительно бурно обсуждаемой ныне темы о 1500-летней истории Уфы. Проще говоря, тема нашего очерка такова: существовал ли на территории современной Уфы древний город, затерявшийся в лабиринте времени длиной в 1500 лет? Города возникают там, где есть тому географические, экономические и политические предпосылки. Однако сегодня никто не возьмется дать определение тому, что мы называем городом. И вряд ли такое возможно, ибо каждая культура несет свои представления об этом историческом феномене. Что такое город? Я хочу вам сказать такую, может быть, не очень принятую у нас в нашей среде мысль. То, что люди в ту эпоху считали городом, мы можем городом не считать. Но от этого он не становится не городом для того населения. Если вы возьмете какое-нибудь определение города у Платона, он не совпадет с Вебером и со всеми нашими археологическими определениями. Для Платона город – это большое скопление людей, живущих в одном месте по одним законам. Там нет ни храмов, ни администрации, ни ремесло, которое мы всегда учим, торговли. Возьмите там Алму-Кадачи, возьмем другой Восток средневековый. Какой большой был бы это, совсем бы город, но нет соборной мечети. Вот если есть соборная мечеть, значит город. Я привожу эти контрастные примеры только для того, чтобы сказать, наше определение города – это наше определение города. Вот. Мы можем немножко уточнять для себя терминологию, но это не значит, что этот пункт не имел городского восприятия у тогдашнего населения. И наше мастерство профессиональное должно состоять в том, чтобы мы должны понять, что город был у них, а типологизировать для себя в общем плане, цивилизационно. Я думаю, что это занятие наше. В некотором смысле даже это хорошие профессиональные умственные упражнения. Выдающийся немецкий философ и социолог Макс Вебер писал, что город представляет собой замкнутое поселение, населенный пункт, а не одно или несколько отдельно расположенных жилищ. Каждый город в указанном здесь смысле есть рыночное поселение, то есть имеет в качестве экономического центра поселения местный рынок, на котором вследствие существующей специализации производства продуктов свои потребности в ремесленных изделиях и различных предметах торговли удовлетворяет негородское население. Подпадает ли под эти формальные признаки искомый нами затерянный город? О том, что современная Уфа расположена на месте древнего поселения, было известно с самого ее возникновения, в 1586 году. Уфимцы, строя свои дома, то и дело натыкались на древние захоронения и следы жизнедеятельности местного неведомого им населения. Архивы и материалы прессы содержат многочисленные известия об этих находках. В 1786 году при строительстве дома уфимского архиерея на месте современного дома республики был срыт курган, в котором было обнаружено несколько килограммов золотых украшений. Уфимский наместник Якоби в порыве верноподданнических чувств передает бесценный клад в качестве дара уфимских жителей Екатерине II.
Я пытался многократно навести следы, то есть искать, где эти вещи могут быть найдены. Эрмитаж искал, историческом музее, но бесследно эти вещи пропали. Но во всяком случае, архивные документы сохранили, что здесь находился чрезвычайно богатый большой курган, принадлежащий, очевидно, такому человеку очень высокого царского ранга. В 17-18 веках вот эта территория представляла окраину города, ничем не занятую, но сплошь заполненную сотнями курганов. Об этом писали уфимские краеведы 17-18 веков. С расширением города количество находок растет. В 1886 году, во время празднования 300-летия Уфы, городской глава Дмитрий Волков, являвшийся изрядным любителем старины, писал в местной прессе: «Нелегко говорить об уфимской старине. Могилы безмолвны. Хартии и свитки большую частью сгорели или истлели. Летописи нет. Не осталось почти и преданий. Мы видим только на окраинах города немые курганы, памятники давно исчезнувших народностей, остатки рвов, свидетелей давно стихнувшей борьбы. Знаем, что вся обширная площадь, которая висит над реками, опоясывающими город, и на которой так просторно раскинулась теперь Уфа, представляет собой поле, полное костей человеческих. Где ни копни, везде скелеты и кости, то в дубовых гробах и колодах, то сплошными рядами и кучами. Это Божья Нива, удобренная человеческими телами, говорит красноречиво, что здесь крепко и долго боролись, страдали и гибли некогда люди». Лучше не скажешь. А находки тем временем не переставали удивлять случайных открывателей. Бесценные клады продолжали разворовываться и погибать для науки. В 1936 году при строительстве корпуса медицинского института землекопы натыкаются на очередное открытие. Рабочие землекопы наткнулись на большой курган, в котором находился склеп, могила сложной конструкции с богатейшим инвентарем. Инвентарь состоит из золотых предметов, это украшения всевозможные. И достоверно известно, что многие, почти больше половины этих предметов золотых пошли по рукам, они пропали для науки, но услышав о том, что здесь найдены и золотые предметы, они разворовываются, узнали, то есть они пошли по рукам, узнали сотрудники Краеведского музея и пришли, и по своим каналам, путем опроса, путем упрашивания, получили около 60 предметов. Это медальон весом примерно 200-300 грамм каждый, серьги, височные подвески, перстни. Одним словом, весь набор женских предметов около 60 предметов. Они поступили в теперешний национальный музей и являются украшением фондов нашего национального музея. К нашему времени почти все курганные захоронения были уничтожены, а их содержимое большей частью растаскано. Лишь небольшая часть уникальных находок стала экспонатами музеев. Наличие некрополя, хотя и является неотъемлемым атрибутом любого города, однако же существуют захоронения и без каких бы то ни было стационарных поселений, к примеру, курганы кочевников, скифов, гунов, сарматов, что дает нам право утверждать, что на месте современной Уфы функционировал не только гигантский некрополь, но и населенный пункт. Оказывается, об этом археологам известно давно, что опровергает досужие пересуды, мол, идея о 1,5 тысячелетии Уфы возникла после того, как было заявлено о тысячелетии Казани. О незапамятной древности нашего города известно как минимум 50 лет. Это действительно выдающийся памятник. О нем науке известно уже 50-х годов. Например, впервые в 1957 году, после окончания Пермского университета, я приехал в Уфу на постоянную работу, и я проводил здесь первые раскопки. Вторые раскопки я проводил в 1958 году. Материалы опубликованы в научной литературе. Обнаруженный археологический памятник получил название «Городище Уфа-2».
Еще задолго до начала археологических раскопок в 20 веке найденные артефакты говорили в пользу незапамятной древности Уфимского городища. В 1828 году при срытии одного из курганов близ Дома Республики была найдена византийская монета императора Феодосия II, жившего в первой половине V века. Согласно теории нумизматики, в древности монеты находились в торговом обороте от 30 до 50 лет с момента чеканки. Следовательно, монета могла попасть в погребение в период от смерти Феодосия II в 450 году до конца V столетия. В 1941 году во время земляных работ на пересечении улиц Пушкина и Советской обнаружено великолепное серебряное блюдо иранской работы VI века, на котором изображена сцена царской охоты. Не так давно была найдена византийская бляха V-VI веков с фигурами императоров-соправителей. Весь этот импорт южного происхождения красноречиво указывает на синхронные исторические события V-VI веков, происходившие на территории Евразии. Территория Башкирии была тогда далекой провинцией империи гуннов Аттилы, а затем Великого Тюркского каганата. Все эти предметы, византийские монеты, бляха, а также иранское блюдо, можно отнести к военным трофеям. Известно, что в V веке войска гунских вождей ходили походами в Иран, а византийский император Феодосий капитулировал перед Аттилой, откупившись огромной данью. К вопросу этнической атрибуции населения, привезшего с собой византийские изделия, мы еще вернемся. А пока обратим все свое внимание на данные археологических раскопок текущего года. В связи с реконструкцией старой части Уфы в районе улицы Пушкина возникла угроза уничтожения памятника Уфа-2. Однако в число мероприятий, приуроченных к 450-летию вхождения Башкирии в состав русского государства, были включены и археологические раскопки на названном городище. И вот впервые за последние 50 лет лопата археолога коснулась его недр. Впервые этот археологический памятник подвергся пристальному изучению. Мы находимся на краю, у стены средневекового городища. И, судя по раскопкам, мы видим два вала. По стенке это очень хорошо прослеживается. Вот основание первого вала, видите, да, оно было укреплено какими-то дощатыми бревенчатыми сооружениями, и затем на это основание уже было воздвигнуто само тело вала. Вот посмотрите, по желтой стене, по желтому цвету оно очень хорошо отличается от остальных культурных напластований. Артефактов древности, найденных на территории городища или недалеко от него, предостаточно. Они красноречиво говорят в пользу пересмотра общепринятой хронологии города. Факты – вещь упрямая. Монеты, украшения и керамику в чистом поле не найдешь. Они обнаруживаются там, где долго и активно жили люди, участвуя в производстве, в транзитной торговле, в военных походах. Эта внешняя стена была подремонтирована неоднократно, и на этой стене видны следы пожарищ. Вот эти слои черные – это следы бревенчатых сооружений, которые, видимо, укрепляли вал с внешней стороны и снаружи, но сгорели во время пожара, затем вал насыпался, ремонтировался, еще укреплялся такими же бревенчатыми сооружениями. И третий ремонт мы также видим, он, видимо, был последний. И, кстати, вот эта черная большая полоса, обугленного дерева, она разделяет эти две большие стены. Повторяю, еще непонятно, насколько они одновременные или они разновременные сооружения. Странно смотреть на этот 3-метровый срез породы, в котором слоями всего в несколько сантиметров спрессованы целые века. Не так ли и нашу эпоху кто-то обнаружит через 1000 лет и удивится?
Неужели здесь когда-то жили люди? Очень большой, глубокий культурный слой, он больше 3 метров. Опять-таки показываю поверхность древнюю поверхность погребенной почвы, да, и отсюда уже начинаются вот те слои, где мы находим остатки жизнедеятельности средневекового населения городища. И эти остатки, они очень интересны. Игорь Леонидович Кызласов, который приезжал сюда специально для того, чтобы проконсультировать и посмотреть этот памятник, предполагает, что вот эти слои, они связаны, они связаны с какими-то сооружениями из саманного кирпича. И между ними, говорит он, вот один слой, дальше идет забутовка, да, глиняным раствором. Второй слой, и идет забутовка. Вот еще один слой. В июле месяце по приглашению Академии наук Республики Башкортостан в Уфу прибыл один из ведущих российских археологов Игорь Леонидович Кызласов. Башкирские ученые хотели сверить свои выводы с мнением независимой экспертизы. Выводы маститого московского ученого превзошли все ожидания. Вот в этом году очень успешно ведутся раскопки, обнаружена внешняя оборонительная стена. Причем это не просто внешняя стена, которая вот это мысовой участок отгораживала, скажем, поперек от какого-то окружающего ровного пространства. Дело в том, что сейчас изучаются боковые стены, которые стояли еще и со всех сторон. То есть это, по всей видимости, был замкнутый такой замок. А это уже не просто городище, не просто укрепление, не просто защита. Это, так сказать, памятник, ну, кремлевского такого типа, понимаете. А вы сами понимаете, что это уже опять характеристика, прежде всего, социального его значения. Ну и, наконец, эта фортификация, то, что вот благодаря щедрости коллег удалось посмотреть, она явно свидетельствует о том, что это не какие-то случайные работы во время опасности, там по мобилизации люди что-то насыпали, торопясь. Нет, это профессиональная фортификационная работа. И я думаю, что вот башкирские археологи имеют все возможности поставить вопрос даже об начале изучения какой-то своей фортификационной традиции, инженерно-фортификационной. Там проектная задумка. То есть, понимаете сами, что здесь уже начинается такая, даже не просто история архитектуры, а уже инженерно-архитектурной мысли. А это связано, уже начинается уже с ранних слоев. То есть, этот пункт сразу возникал как очень значимый объект. Повторяю, на территории Восточной Европы мы пока таких памятников не знаем. Но не знали и на территории Башкортостана до самого недавнего времени. Приезжая сюда, я совершенно внутренне не был готов к тому, что я увижу. И, честно говоря, я просто поражен тому, что здесь такой пункт. Вот осмыслить его, как можно более детально исследовать, это теперь я бы даже позволил себе сказать, что это задача далеко уже не республиканского значения. И то, что башкирские археологи эти работы начали, и то, что правительство так к этому внимательно относится, это превратит, я нисколько не сомневаюсь, результат этой работы в очень важный такой объект, который перевернет наше представление о и раннем Средневековье, развитом Средневековье, вообще о течении средневекового периода на территории вот Восточной Европы в целом. Как определяется возраст городов? Там, где это возможно, берется за точку отсчета письменное свидетельство. Например, Москва впервые упомянута в летописи в 1147 году, который считается временем ее возникновения. С Москвой все предельно ясно. Это классический пример фиксации исторического факта письменными источниками. Но как быть, если факт не стал достоянием летописца? Тогда в ход идут данные археологии. Именно так поступили в Казани. По письменным источникам известно, что Казань была основана в 1177 году волжскими булгарами. Но татарские ученые не остановились на этом и принялись за раскопки на территории Казанского Кремля. В итоге история Казани удревнелась на 200 лет. В случае с Уфой все гораздо сложнее, ибо приходится уповать в основном на археологию. Считается, что о Древней Уфе
То есть об Уфе до русского периода нет никаких письменных известий. Однако так ли это на самом деле? В качестве одного из основных аргументов противники признания за Уфой 1500-летней истории приводят следующее. Башкиры были кочевники и как таковые не могли иметь городов. Шаблонность таких утверждений очевидна научному миру уже не одно десятилетие. Давным-давно известно, что города существовали в государствах гуннов, тюрков, уйгуров, агузов и даже монголов. Мир оказался гораздо разнообразнее, чем считала до недавнего времени европейская наука. Но вернемся к проблеме городов Древней Башкирии. Средневековые источники однозначно говорят в пользу их существования. Арабский ученый XII века Аль-Идриси, подытоживший в своем трактате все достижения арабской и европейской географической науки, писал: что касается страны внешних башкир, то к ней относятся Каруке, Нимджан, Гурхан. Это густонаселенные и полностью самообеспечивающие себя города. В них есть торговля и ремесла в той мере, которой достаточно для них. Из городов внутренних башкир известны Мастра и Кастра. Оба города невелики, и купцы редко бывают там. Никто не приезжает туда по причине того, что они убивают тех, кто ступает на их землю, и в их страну из числа чужестранцев. Оба их города находятся на реке, впадающей в реку Атил. На карте Идриси города Кастра и Мастра расположены на реке, впадающей в Атил, то есть Волгу. Учитывая, что истоком Волги арабы считали Каму, то упомянутая река может соответствовать только Белой, Агидели. Таким образом, Абу Абдаллах Мухаммад Аль-Идриси знает как минимум 5 башкирских городов, из которых Кастра и Мастра расположены на реке Белой. Учитывая это, можно предположить, что один из названных двух городов внутренней Башкирии может соответствовать городищу Уфа-2. Следующим по хронологии источником о городах Башкирии являются западноевропейские карты. В XIV веке, пользуясь покровительством ханов Золотой Орды, предприимчивые генуэзские и венецианские купцы осваивали торговые пути огромной империи потомков Чингисхана. Их фактории возникают в Крыму, на Руси, на Северном Кавказе и в Поволжье. Тогда-то и появляется самая старая европейская карта с описанием территории Золотой Орды. В 1367 году увидела свет карта венецианских негациантов, братьев Пицигани. Карта поражает точностью, с которой показано течение рек Волги и Камы. На карте Пицигани мы видим город Пашкарти, расположенный за Камой. Для отождествления его с Уфой необходимо, чтобы он находился у слияния Белой и Уфимки. Но на карте Пицигани этот момент не уточняется, так как отсутствуют названные реки. Зато окончательно рассеивает сомнения карта Герарда Меркатора 1554 года, где тот же Пашкарти расположен между двух рек, которые по очертанию течений совпадают с Белой и Уфимкой. Из этого вытекает вывод, что город Пашкарти, название которого является латинизированной формой названия Башкорт, соответствует Уфе. Арабский ученый XIV века Ибн Халдун приводит сведения, которые могут быть истолкованы как письменное свидетельство о существовании города с таким названием. Рассказывая о Золотой Орде, он пишет: «И это царство обширно на севере, охват его от Хорезма до Иркенда, Согда, Сарая, до города Маджара, Азака, Судака, Булгара, Башкурда и Джулмана». Называть города по имени доминирующего этноса было в традиции народов Урала-Поволжья. Столица волжских булгар называлась Булгар. Столица предков чувашей Суваров называлась, соответственно, Сувар. Столица Мордовского княжества называлась Мокша. Столицей Башкирского княжества был город Башкорт. О существовании самого Башкирского царства также существуют документы. Венгерский монах ордена миноритов Иоганн Венгер, отправившийся в Башкирию в поисках прародины венгров, писал:
Я брат Иоганка с 2 братьями-венграми и 1 англичанином дошли до Баскардии, большого народа, подчиненного монголам. Государя же всей Баскардии с большей частью его семьи мы нашли совершенно зараженным сарацинским заблуждением. Нас схватили и жестокостью заключили в тюрьму, заковав в железо. Где проживал упомянутый государь всей Баскардии? Если следовать логике, то вывод очевиден. Правитель Башкирии мог жить только в городе Башкорт или Пашкерте, обозначенном в почти синхронной сообщению Иоганки Венгра карте Пицигани. О занятиях населения городища Уфа-2 можно судить по материалам раскопок. Среди находок, свидетельствующих о хозяйственном укладе города, имеются многочисленные пряслица, что говорит в пользу распространенности такого ремесла, как ткачество. Было также развито кожевенное дело. Об этом говорят найденные в культурных слоях городища проколки, то есть костяные шила. Большое количество глиняной посуды говорит в пользу развитости гончарного производства. Значительную роль в жизни горожан играла металлургия, что находит подтверждение в обнаруженных тиглях, слитках бронзы и отходах плавки металлов. На раскопе сейчас выявлены более 10 так называемых условных колодцев, которые связаны с выплавкой металла. Мы полагаем, что они служат для создания тяги, для того, чтобы огонь жарче горел. Соответственно, и плавка быстрее происходила. О том, что на территории городища существовали своего рода мастерские по выплавке металла, свидетельствуют многие факты. В частности, это многочисленные к нашему времени находки шлаков, всплесков бронзы, это различного рода отливки, то, что вы отсняли уже, бронзовый стержень, и так называемые тигли, изготовленные из глины специально для того, чтобы потом отливать жидкий металл в формы. Как видите, они уже чувствуются, были при большой температуре оплавлены, что это тигель, что это тигель. Но тигли и металлообработка — это вполне допустимые для городища условия, поскольку мы предполагали, что это достаточно большой населенный пункт, где было развито ремесло, в том числе и обработка металла, в том числе цветного. Для нас важнее и находки небольших костяных изделий, которые мы в археологии называем писала. От слова «писать». К сожалению, пока в ходе раскопок мы не получили материал, который указывал бы на наличие письменности древней, может быть, рунической, но наличие предметов, которым можно было писать, уже указывает на это. Во всяком случае, если даже письменность мы на городище не найдем, то эти предметы служили, как нам представляется, для нанесения того же орнамента по глине на сосудах. Вышесказанное отлично сопоставляется со сведениями Аль-Идриси о башкирском городе Нимджан. А город Нимджан небольшой и благоустроенный. Владеет им человек из числа тюрок, и этот город на берегу реки, называемый Сукан. Восточнее этого города есть гора Арджика. В ней месторождение меди, которую добывает больше 1000 человек, и отправляют ее в землю Хорезм с теми, кто направляется в страну Шаш, а также в места, соседствующие со страной гузов. И из этого города также вывозят шкуры лиса и бобра по реке в море Аль-Хазар и продают их там, а также в стране Дейлем в высокой цене. И делают в этом городе глиняную посуду и горшки, некрасивые по виду, но долговечные в использовании. Таким образом, даже по формальным признакам Макса Вебера поселение, существовавшее на месте городища Уфа-2, соответствует городу. Во-первых, это замкнутое поселение. Во-вторых, это, безусловно, рыночное поселение, ибо продукция местного ремесла производилась для сбыта. Об этом говорят объемы производства, превышающие потребности самих производителей. В-третьих, красноречивое описание Аль-Идриси, типично торгово-промышленного по классификации Вебера города Нимджан,
также могло быть общетипологической характеристикой всех южноуральских городов того времени, в том числе и городища Уфа-2. Особого внимания достойны обнаруженные слитки золотого лома, золотые украшения, а также изделия декоративно-прикладного искусства, свидетельствующие о высоком уровне развития ювелирного производства и ремесла. Памятник действительно выдающийся. Собственно, вот эта наша археологическая терминология, вы уже обратили внимание, можно это называть памятником, но в действительности это руины постоянно существовавшего, я возьму смелость на себя сказать, вот башкирские коллеги народ осторожный, но я могу сказать ясно, это раннее городское поселение, которое существовало на протяжении всего средневекового периода. У нас в средневековье в истории начинается вот с IV века, условная грань. И буквально с этой грани, как будто бы наша систематика была известна древнему населению, все средневековые эпохи этот город жил. Самое главное, что не только на территории Башкортостана, не только на территории Южного Урала, или как бы мы эту территорию, но я должен сказать, что вообще на территории Восточной Европы столь долго существовавших и таких крупных по социальному, по общественному значению городов, административных и производственных центров, просто мы пока не знаем. У нас есть крупные, большие города, но которые существовали значительно более короткий отрезок времени. И вот здесь состоит уже, во-первых, большая историческая загадка, почему именно это место оказалось столь значимым для такого огромного протяжения веков. Вот сейчас ведь речь идет практически о тысячелетнем, не трогая верхних слоев, тысячелетнем существовании от раннего Средневековья вплоть до 13-14 века. Раскоп настолько высоко квалифицированно поставлен, настолько убедительны эти самые наблюдения, которые сделаны прямо вот в древних грунтах, что сомнения о постоянном существовании здесь города не может быть никакой. Почему можно говорить о городе, может быть, даже вопреки вот осторожному подходу хозяев археологических, столь гостеприимных? Дело в том, что те вот великолепные находки золота, там, серебра, это, конечно, эффектные вещи, но за ними стоит куда как более сложная ситуация. Ради чего в этих местах оказываются столь дорогостоящие для нас одно дело, а еще более дорогостоящие в ту эпоху изделия? Если они приходят, а вы слышали, начиная от Византии, а надо сказать, что есть явные следы связей и со Средней Азией, и, видимо, с Кавказом. Ну, я, конечно, понимаю, что это все будет очень уточняться, детализироваться, но детализироваться будет не направление культурных связей, а пункты конкретные, с которыми эти связи были. И мы получаем здесь, вот на территории современной Уфы, практически один из очень важных цивилизационных пунктов, общий, ну, как евразийский, может быть, слишком широко, я думаю, что, может быть, это до Дальнего Востока эта связь не всегда дотягивалась, но, во всяком случае, для европейской части, для Европы и для примыкающей части Азии, не знаю, сколь далекой, думаю, что довольно далекой, вот, мы получаем вот этот пункт. А богатые захоронения – это ведь не свидетельство личного только богатства умершего человека. Это свидетельство того, что здесь был высокий административный, по-современному говоря, уровень. То есть это административный центр. Потом сделаны совершенно уникальные находки, которые показывают, что здесь было не просто местное производство, скажем, глиняной посуды там, или железных предметов, или бронзолитейные. Здесь следы очень высокоразвитого даже производства золотых предметов на месте. Вы сами понимаете, что при поселениях средневековых, каких-то таких сельскохозяйственных или там, даже торговых, золотое производство никогда не существовало. Оно существовало только в центрах очень высокоразвитой административной власти. Одно из последних открытий раскопок на территории городища Уфа-2 – остаток скульптурного изображения.
предположительно представителя одной из этнических групп, населявших когда-то город. Вот он, древний уфимец. Мужчина с высоко закрученными усами. Этническая атрибуция населения города иллюстрируется на данных керамики. В нижнем уровне 4-метрового культурного слоя лежит керамика мазунинской археологической культуры 3-5 веков, носителями которой было финно-пермское население. Вероятно, именно они были первыми жителями уфимских городищ. Начиная с V века в стратиграфии культурного слоя обнаруживается турбаслинская керамика. Расцвет города связан именно с племенами-носителями турбаслинской культуры. Это население пришлое, истоки его на Южном Урале нигде не прослеживаются. Оно появилось внезапно, и с V века оно здесь продолжало жить, непрерывно, по данным того же погребального обряда и материальной культуры с могильников, по 8 век нашей эры. Однако раскопки городища Уфа-2 показали, что 8 век это, видимо, не совсем правильная дата, и это турбаслинское население продолжало проживать здесь вплоть до 10-11, может быть, даже до эпохи начала Золотой Орды. Относительно происхождения этого населения существует много версий, но, как нам кажется, наиболее приемлемой сегодня, имея в виду данные, которые накоплены в настоящем времени, это данные археологии, данные отдельных письменных источников, указывают, что это население истоком своим имело территорию, которая прилегает к районам Северного Кавказа. В пользу северокавказских связей турбаслинского населения говорят следующие аргументы. Первое. На Северном Кавказе, начиная с V века, обитают булгарские племена, остатки державы гуннов. Найденные там ювелирные изделия идентичны украшениям, найденным в погребениях Уфимского некрополя. Следовательно, турбаслинцы были выходцами из среды булгарских племен Северного Кавказа. Вот это обнаруженное захоронение, безусловно, принадлежит такой особой царскому лицу, такого царского статуса, ханского статуса. Это выдающийся, очевидно, человек, занимающийся выдающееся положение. И относятся находки, и вместе с этим находками само захоронения где-то 7-8 векам нашей эры. Подобные украшения имеют богато представлены в древностях Кавказа, Крыма и даже Дунайской Болгарии. Болгары пришли на Дунай в конце 7 века. Вот они принесли с собой украшения, подобные тем, которые найдены здесь. Второе. Погребальный обряд также идентичен северокавказским аналогам. Третье. Данные антропологии, а именно сам обычай и характер искусственной деформации черепов у северокавказских племен и турбаслинцев указывают на несомненную связь между ними. Археология без письменной истории похожа на птицу без одного крыла. Впрочем, и письменные источники без данных археологии грешат тем же. Версия о северокавказском происхождении турбаслинцев находит подтверждение в арабской письменной традиции. Арабские авторы часто упоминают племя Бурзян или Бурджан в качестве синонима булгар. Ныне потомки древних бурджан живут в Башкирии, но где они жили в V веке и ранее? Арабская историческая традиция, опирающаяся при описании Кавказа на домусульманские иранские источники, относит появление царства Бурджан ко времени основателя династии сасанидов, шаха Ардашира Папакана, то есть III веку. Владыки, которых Ардашир называл шахами: Азербайджан-шах, Арменин-шах, Бурджан-шах, Алан-шах – все это имена владык. Ибн Хардадбех, Книга путей и стран, IX век. Суммируя приведенные источники, можно сделать вывод: племя Бурджан, близкое по происхождению к булгарам, с V века начинает миграцию на Южный Урал. Именно с ним предположительно увязывается своим происхождением население турбаслинской археологической культуры. Конечно, это только предположение, но предположение, имеющее большую долю вероятности. Судите сами,
На Северном Кавказе в III-VII веках существует царство Бурджан, правители которого иранский царь Ардашир Папакан называет шахами. Затем это царство исчезает, только за тем, чтобы роду Бурджан появиться в Башкирии. С точки зрения археологии, миграция этой группы населения на Южный Урал отмечена появлением на городище Уфа-2 северокавказского импорта. Таким образом, предположение о тождестве турбаслинцев, жителей городища Уфа-2, с бурджанами, предками одного из современных башкирских родов бурзян, вполне допустимо. Исходя из контекста исторических событий, можно предположить, что причиной упадка города могло стать нашествие Тамерлана. В конце XIV века этот грозный воитель прошел огнем и мечом по Башкирии, чтобы сразиться с ханом Тохтамышем. Однако город не исчез с лица земли. Историк Николай Карамзин, описывающий деяния казанского хана Мухаммед Амина, в этот же период времени передает важные сведения для истории нашего города. Карамзин, между прочим, пишет: Магомед Амин послал одного из вельмож, князя Уфимского, с какими-то представлениями в Москву. Какие поручения выполнял в Москве князь Уфимский, неизвестно, но известно, что происходило это в 1505 году. Первый историк Урала, академик Петр Рычков, писал в своей топографии Оренбургской губернии: задолго до покорения российскому скипетру Казанского царства и башкирцев, на том самом месте, где ныне город Уфа, был великий город, который простирался вверх по реке Белой до устья реки Уфы и до Уфимских, то есть при реке находящихся гор, так что жительство его распространялось по длине верст 10. Последний владетель всего города был нагайский хан именем Тура-Баба-Тукляс. На холме близ деревни Термы Чешминского района стоит безмолвная усыпальница, хранящая древнюю тайну нашего города. Это мавзолей последнего правителя Ордынской Уфы, Турахана. Это единственное архитектурное свидетельство канувших в вечность веков, почти не отраженных в письменных памятниках. Мы закончили свой рассказ, в котором привели все, что сами знали об уфимских древностях. Вполне возможно, что наша программа станет последним визуальным отражением тысячелетней истории древней Уфы, так как памятнику по-прежнему грозит уничтожение. Может статься, что вся тысячелетняя история городища Уфа-2, предтеча современной Уфы, уйдет под фундаменты новостроек, уступив место сиюминутной выгоде.